Пап, О. а я что-то не поняла. Где наш холодильник? Который был на кухне, что ли? Да. Так я его в деревню отвез, к дяде Вите. А зачем? У него курятник. Он туда поставит холодильник, твою мать, и говорит, теперь у меня будет климат-контроль. А курица где? Ай, там еще смешнее. Курицы будут сразу в морозилку. Это называется режим самозаморозка. Вот так вот. Вовка, это он придумал. Ой, блин, фермер.